Здравствуйте! И сегодня я хотела бы вам показать интересный рецепт. В принципе, таких рецептов много на ютубе вылаживают. Собственно, я подумала, чем я хуже, с вами поделюсь. Рецепт этот легкий бисквит, скажем так, из абсолютно по минимуму ингредиентов. И очень здорово заходит этот рецепт детям, особенно шоколадный. Вот. Я буду из этого бисквита делать мишек. И делать я их буду в микроволновке. 5 минут и целая формочка мишек у вас будет готова. Вот, для этого рецепта вам понадобится 4 столовые ложки молока, вот, 4 столовые ложки сахара, также 4 столовые ложки муки, просеянной уже, 2 столовые ложки какао и я беру не 3, а 2 столовые ложки масла растительного. Также одно яйцо и корицы щепотка. Вот. Все ингредиенты названы, давайте перейдем к приготовлению. Приступим. Добавляем муку. Вот, и смешаем ее сразу же с какао. Так. Сахар и щепотка корицы. Проще сразу смешать все сухие ингредиенты. Вот. В принципе, корицы можно добавлять по своему вкусу. Можно даже добавить сюда мака, изюма, орехов. То есть, чем ваш ребенок любит или вы любите, то запросто мешаете. Это никак не повлияет на время выпечки. Оно остается стандартным для всех. Хорошо вымешиваем до однородности. Если вы не любите шоколадный, то можно эти 2 ложки какао заменить 2 ложками муки и получить ту же консистенцию, только обычный белый бисквит получается. Вот. Делаем воронку. Разбиваем туда яйцо. И добавляем молока. 3-4 ложки столовые молока, в зависимости от того, насколько жидким вы хотите, чтобы было ваше тесто. Вот, и начинаете аккуратно мешать. Это можно сделать не ложкой, как я, это можно сделать миксером. Будет, разумеется, быстрее. Вот. Масло добавляем в самом конце. И обычно 2 ложек хватает для того, чтобы тесто не прилипало после готовки. Вот, и было легко достать его из формочки. Сейчас я домешаю и вернусь к вам. Обычно я готовлю на глаз. И здесь добавила еще 3 столовые ложки молока. Ну, консистенция густой сметаны вполне. Можно и гуще. Как бы ничего страшного в этом нет. Вот, остается добавить масло. Вот. И хорошенько перемешать. До однородности, чтобы оно смешалось. И тогда нет смысла смазывать формочки. Оно отлично будет отставать от стенок.
Но опять же, миксером было бы быстрее. Ну, раз начала уже так, то что поделаешь. В принципе, на такое количество теста это не особо много масла. Если вы хотите, вы можете обойтись даже 1 столовой ложкой. Можно ложить, в принципе, и растительное. Ой, растительное, извините. Сливочное. Сливочного надо 25 грамм на всю это количество теста. Вот, и теперь то, что у нас получилось, мы в формочки заливаем. Если вы будете готовить, вот моя формочка, здесь 7 мишек вместе. Вот, если вы будете в отдельные формочки их заливать, то в микроволновку устанавливать все равно их надо вместе. Во-первых, это будет быстрее, а во-вторых, если будете все-таки по одному, то выставлять тогда 2-2,5 минуты. Потому что если вы поставите 5, как если вот такую формочку целую, то они у вас попросту сгорят. Вот. И заполняем по 2 столовые ложки. Вот. Вполне хватит. Оно имеет свойство подниматься. Причем очень хорошо подниматься. Вот. И так в каждую. Обычно у меня еще остается при этом тесто, и я его ложу в еще одну формочку отдельную. Это ест ребенок, а я ем с формочки розочку. Вот. Итак, все быстренько заполняем. На 1/3 формы, чтобы ему было куда подняться. Вот. Так, сейчас я заполню и вернусь. Вот что у меня получилось. Как я и говорила, хватило на 7, и остатки у меня в формочку поместились. Давайте сейчас пройдем к микроволновке и начнем готовить окончательно. Вот, собственно, микроволновка я уже установила. Вот, у нас максимум это 700. И ставим при таком количестве мегагерц. Я, честно говоря, не очень знаю, что это. Ну, мощность максимальная должна быть. И ставим на 5 минут. 5 минут вполне достаточно, чтобы оно приготовилось и не поджарилось. Давайте включать. И вот оно поехало крутиться. Через 5 минут вернусь. Вот прошло 5 минут, и можно их доставать. Я, кстати, вот подумала, если вы... Ой, аккуратно, горячее. Если вы захотите вдруг сделать это все одним коржом, то 5 минут все равно будет достаточно. И можно запросто сделать быстренький, вкусненький торт. Да. Вот, давайте быстро сейчас перевернем их и вытащим, чтобы вы могли посмотреть. Они вот хорошие. И уже видно, как они отстали, вот видите, от формы за счет масла. То есть выниматься они будут вообще здорово. Так, сейчас. Вот я перевернула форму. И видите, как пасочки. И все достались. Замечательно. Вот какие они получились все. Красивые. Видите? И абсолютно все пропеклось. И узорчик есть. И вынимается просто замечательно. Остается остыть. Можно сверху полить шоколадом. Главное, чтобы не слиплось.
или посыпать сахарной пудрой, кому как нравится. Вот, и, пожалуйста, оставшийся кексик, который я себе сделала сейчас, секундочку. Его я тоже ставлю, но в гордом одиночестве на 700 и на 2 минуты. Можно даже меньше. То есть, в принципе, если вы один ставите, то вы должны следить за ним. 2 минуты вполне достаточно, и сейчас я вернусь, когда закончится отсчет. И вот, собственно, о чем я говорила, следить. Не 2 минуты, а даже 1,5 хватило, чтобы оно, видите, и уже даже отстало. Так, переворачиваю, и вот досталась розочка. Вот, собственно, и все, что у нас получилось. Коржики, если вы будете печь все вместе, получится тонковастенькие, но, в принципе, если 3 сделать вы захотите, то получится неплохой тортец. Вот этот вот, когда я пекла один, он слегка даже подсох внутри. А сами мишки, они такие влажненькие, здоровские и очень мягенькие. Вот, поэтому есть их можно тепленькими, горяченькими, потому что потом имеет свойство застывать. Можно их пропитать, если вы любите прям очень сладкое. Вот, ну, собственно, весь рецепт я вам рассказала. Надеюсь, вам очень понравилось. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И жду ваших комментариев.